Дивлячись на незбагнені ситуації, ми все одно святкуємо День Святого Валентина або День Закоханих. Сьогодні ми вам пропонуємо гарячий вечір. Запрошуємо на програму вечірні променад». неимоверная. Формальщики взагалі будуть розвивати напої, робити коктейлі та жонглювати пляшками. Заивно. Расскажи, пожалуйста, что это было? Как называется все то, что вы делали с огнем? Все то, что мы делали с огнем, это называется подарок для всех влюбленных в этот э, хороший признательный праздник, который называется Днем Святого Валентина. Э, на самом деле, если разговаривать более на профессиональном языке, то это считается э, флайринг с огнем, э, это файер-шоу. И это специально сюрприз, подарочек, может маленький, но тем не менее очень приятный, я думаю, для каждого из нас и для каждого из отдыхающих здесь людей, потому что это было от чистого сердца, это было от души. А, Вообще-то этот напиток, который вы делали, он имеет какое-то название? Нет, он Какого как такого названия не имеет, потому как э, мы придумали его на ходу, э, дабы сочетались просто вкусовые качества каждого из напитков. Итак, мы можем его просто назвать это Валентинчики. Валентинов день. Валентинов день. Состав. Что входит в этот состав? Там э, три вида э, сиропов. Блю сироп Гренадин, кокосовый сироп, спрайт и э, немножечко спиртного, немножечко водки. Немножечко того, что сегодняшней ночью всех сближает. Вообще какие-то штуки такие, как бармен, ты можешь делать? А подбрасывать бутылки или что-нибудь? Каждый из нас это умеет делать, и мы только что это хоть на малую часть мы продемонстрировали. Я вам очень благодарна, это было феерично, но волосы чуть не сгорели. Спасибо, очень приєдно слышати своє своє. Я хочу вас познайомити, а можливо, ви вже знайомі, найвеселіший, найенергічніший МС Хотюр, якого звуть по народному пашо. Я тебе знову рада бачити. Ти б комусь хотів зізнатись сьогодні, у кохання? Кому б ти це зробив? Я своей подруге, маме, моей любимые женщины, будьте счастливы. Любви вам от окружающих, тепла в сердец и улыбок. Я сегодня си... слишком серьезный. Ты сегодня подарунки какие-то отримал, тебе кто-то светал с с этого? подарили Мишку. Так, это было так мило, так неожиданно от неожиданного человека. Подарили маленькую Мишку и сказали, чтобы она лежала у меня в машине. меня оберегал. Ты надоешь какого-то цьому святу, яке сьогодні ми святкуємо, День Святого Валентина. Чесно говоря, е праздник висосаний з пальця, но кому-то нравится, кто-то считает, что это должно быть, плюс, окей. Вот. Это как 8 марта для меня. Я считаю, что чтобы сказать девушке, что ты ее любишь, не нужно дать определенного праздника и дарити дарить тонны цветов за весь год в один день. На, на твою думку Человек это Жене внутри тебя. И желание твои чудеса, парение в облаках. Счет за анчирочка такая на По задумке. По задумке организатора я должен был быть ангелом. Вот, амуром. Вот. Но видите, кто я? Я, как только его одел, посчитал себя батюшка, вот всех ходил крестил и давал целовать руку. Вот, Но я не знаю, как я в этом выйду на самом деле. Но зато есть в этом один большой плюс. Я, честно говоря, там в одном белье, оно так проветривает, классно. Я теперь почувствовал, что значит девушки, которые носят юбки в пол. Какие сегодня по твоему задуму будет вечер? Что ты можешь нам пообещать? Я пообещать, как обычно, свое дурное настроение, улыбку, я еще по плану должен был женить нескольких людей, но я не знаю, да, да, да. Есть ежегодная традиция на День Святого Валентина. Серьезно, че так? Конечно, это, это, как свадьба в Вегасе. какая это че, серьезность? Нет, просто женим, просто кто-то в этот вечер пьет. Раз... Не, на 8 марта мы разводим. Сегодня женим, на 8 марта мы разводим. До ну, 8 березня может не дожить эти пары, яких ты сегодня можешь одружить. Да, не более того, они дозато могут не дожить. Что ему говорит? Ну, типа, пара не доживет. Понятие пара, а не людей. Да, да, да. только как сейчас скажу, как... И знаешь, что... Вот. Некоторые люди верят в то, что они однажды встретят свою любовь через стрелу Амура. Вот. И я уверен, что у многих бывали случаи в жизни, когда эта стрела была лишней. Но вот я надеюсь, что сегодня это будет именно чуть-чуть и десяточку. Все, я пошел работать. Хорошо вечером. <laughs> Залпы. Ты лучше снимешь, снимай. Ты что, покажешь или снимешь? Снимешь? Ты, ты покажешь? Ну, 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 все так? Так, ты? ты? Я молодец. Давай, сегодня меня, я тебя оставлю. бурлеск шоу «Гелс Місто Киев». Кохані чоловіки у вас є, якщо сьогодні День Святого Валентина, а ми говоримо про кохання. Ой, таке, важ... таке важке питання, бачите, я навіть перешла на українську мову. <laughs> на... Да. на самом деле, как? На данный момент, наверное, любви пока нет. Я, лично я нахожусь в поиске. Не зря мы тут, собственно, на День Святого Валентина сами без своих мужчин. Вот. Но я не спешу. Я уверена, что достойный мужчина найдется. Есть у меня замечательный молодой человек, который вот ждет меня сегодня дома. <laughs> Под утро, скорее всего, пока мы доедем. Вот, ну, на самом деле, жалко, с одной стороны, что я не с ним, но с другой стороны, я же привыкла, что когда люди отдыхают, мы работаем. Часто он приходит посмотреть на мои выступления, комментирует их достаточно часто. Вот сегодня, ты знаешь, мне понравилось, особенно вот второй выход мне понравился. А вот встретим мне что-то не очень. Ты уже расслабилась, да, говорит, достаточно ну, нравится. Первый вообще был никак. Так что может быть вполне. Я думаю, что ему нравится, потому что на самом деле старается максимально по всевозможным дням быть со мной, находиться на моей работе, смотреть. А потом мы отдыхаем, остаемся, поэтому, в принципе, нормально, договорились на эту тему подобная работа отсеивает неуверенных в себе молодых людей ребята которые против да то есть это обычно ну такие не очень сильные духом ребята но и зачем они нам нужны действительно ну, и без, без них хорошо без правда без них вообще отлично у вас очень много грима на вас девочки вот что это за я даже боюсь спросить, что это за липкое? Слушай, не поверите, это вот в кухне ваше оливковое масло. Мы масло свое забыли, и вот масочка на все тело. Это вот-вот-вот-вот-вот. Оливковое масло и блестки. И блестки все. Да, да. Да. Очень а, полезно для кожи. Вот это. А, вот это, это тайна, это фирменная тайна, потому что... Камни Сваровские. Ну, камни так Сваровские, понятно, но на что мы их клеим, это тайна. Ну, правда. Любовь это такое чувство, приходит и уходит, как говорится, кушать хочется всегда. Но, все-таки, ваши пожелания? Наверное, верить. В первую очередь, верить в любовь. Потому что, к сожалению, в современном мире очень многие ну, теряют эту веру со временем. Вот. В любом возрасте, вот мне маме 48 лет, она верит в любовь, верит в романтику, и она счастлива этим. Вот. И вот пусть каждый из нас сохранит эту веру у себя внутри, вне зависимости от ситуации в личной жизни на данный момент. Ну, вот, наверное, так. А ты что бы пожелала? Ну, я пожелаю, во-первых, тем, кто нашел свою вторую половинку вот, присутствия доверия чтобы было доверие взаимопонимание, а вот, ну, а соответственно тем, кто не нашел еще свою вторую половинку, желаю верить и найти в скором времени-то. Да.

вообще признание в любим. Что всегда было счастье, всегда любовь, причем взаимное, взаимопонимание. Чтобы любили друг друга, никогда не переживали ни за что. Всегда было все, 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 все. Кому бы ты сегодня хотел признаться в любви? Настя Каменских. Давай. Праздник конец я тебя люблю. Такого признания у нас еще не было. Спасибо. Праздник. Моей девушке, которая живет на данный момент в Хурнителе, но скоро у нас будет свадьба, я ее очень сильно люблю. Это взаимопонимание между двумя людьми. Кохание одне, а в не отвечает. Но мы вам желаем истинного, взаимного, правдивого Счастья вам! На все доброе и побачимо! для цветочников заработать денег для кого-то еще ну вот честно говоря привет но все-таки ваши пожелания мои пожелания кому странно что вы не хотите увидеть меня Этой мантии, потому что все почему-то... Нет, одолевые. я хочу, но людей много.